землю уберем. Вот камин своими руками в частном доме. Ну, не доделан до конца еще. Да. Печка-камин. Прям настоящая. Это выложено своими Преобразовали. руками. Выбрасывать не стали, а Такие преобразовали. жар-птички. И вот вся эта каминная полка нормальная, да? Да. А здесь именно можно даже что-то ставить, Чайник можно подогревать. поставить. Подогреть. Тесто чудесное То получается. есть современная печка вот такая. Самовар. Ну это вот дом в таком вот антуражном стиле, специально вот в таком, в деревенском, скажем, стиле, да? С печкой, с настоящей. С каминной полочкой. Ну, многие об этом... Здесь, кстати, вот старинная, там Да. даже, да, вот это, да, и это чугунные старинная, настоящие. чугунные Чугунные, настоящие, так это тут там еще выкован где-то есть, что это старинное, это 900 какого-то года. Класс. Да, Сейчас... не 1900, а 1800. Какого-то года. Да. Хорошо. Главное, нет, вы так это делаете.